плывет в тоске необъяснимой. Среди кирпичного надсада ночной кораблик негасимый. Из Александровского сада ночной фонарик нелюдимый, на розу желтую похожий, над головой своих любимых у ног прохожих плывет в тоске необъяснимой. Пчелиный хор сомнамбул пьянец в ночной столице фотоснимок печально сделал иностранец и выезжает на ордынку. Такси с больными седоками и мертвецы стоят в обнимку. С особняками плывет в тоске необъяснимой певец печальный по столице. Стоит он в лавке керосинной, печальный дворник круглолицый. Спешит по улице невзрачной любовник старый и красивый. Полночный поезд новобрачный плывет в тоске необъяснимой, плывет во мгле за Москворецкой. Пловец несчастья случайный блуждает выговор еврейский на желтой лестнице печальной. И от любви до невеселья под Новый год, под воскресенье плывет красотка записная, своей тоски не объясняя. Плывет в глазах холодный вечер, дрожат снежинки на вагоне. Морозный ветер, бледный ветер обтянет красные ладони. И льется мед огней вечерних, и пахнет сладкою халвою. Ночной пирог несет сочельник над головою. Твой Новый год по темно-синей волне среди моря городского плывет в тоске необъяснимой, как будто жизнь начнется снова, как будто будут свет и слава, удачный день и вдоволь хлеба, как будто жизнь качнется вправо, качнувшись влево.